Россия – многонациональная страна и родина для многих народов. А еще Россия настолько большая, что в разных ее частях сохраняются разные говоры. Например, у российских поморов. Большая часть слов в поморском говоре из русского языка, но произносятся они с оканьем. До свиданица. Нога. Голова. Ухо. Также в поморском говоре встречаются анахронизмы. Это значит рука, Длань. а это прошлое. Давнее. Россия – наша Родина. Россия – наша Родина. На разных языках об одном и том же.